Нарисую кровью картины, что таил я долго. Ведь повсюду кретины, их убить читаю долго. Моя маска скроет лик, дабы они страдали. Я убью каждого из них, стены мои скрижали. Лишь кровавая улыбка, нарисованная на двери, докажет всем, что здесь когда-то жили упыри. Но все было не так, я помню свое начало. Меня зовут Хелен, жертва имя мое кричала. Я художник, но не убийца брода мозга костей. Мне путь открыться, но все не решено. Я был спокойным в школе, меня никто не замечал. Добрый априори, но попал на злой причал. Мне подкинули часы, якобы я вор. Что ж, готов десцы, подставил меня мой будущий друг. И я помню его ладонь, выскользнула из моих рук. Он упал вниз, кровь окрасила пол. И теперь каждый говорит, убийца я, мол. Но он, сука, балабол с ножом в руках. И довершить правосудие, отныне смерти я орудие. Приду и за тобой, жалкий лицемер. Ты ведь неудачник, словно вице-мэр. Меня зовут маньяк, социопат и безбожник. Но ты зови меня проще, кровавый художник.